Кашель – это фаза выздоровления в таком конфликте, как территориальная агрессия. То есть вот даже сравнивая собак с лаем, как наш кашель, когда мы хотели бы решить вопрос территориальный, но не можем, мы вынуждены терпеть. И тогда, в общем-то, наше тело помогает нам это прожить. И кашель – это как заявка такая, да, что, что необходимо отстать, решить, оставить человека. То есть это такой лай. И горло здесь тоже подключается, как невозможность что-то проговорить, сказать. То есть уже аж прямо раздирает, как хочется сказать, как лезвием режет, да, что-то хочется сказать, проговорить, прояснить границы свои, но почему-то не из-за, возможно, воспитания, из-за каких-то других факторов это сделать невозможно. Поэтому фаза выздоровления может затягиваться.